Всем привет! Вы на канале Марфа Таро и зовут меня Марфа. Так, девочки, милые женщины, красивые женщины, хотим вас поздравить, родненькие наши. Мы всей семьей со своей диаспорой поздравляем вас с праздником. Родные наши, хотим вам пожелать богатырского здоровья, море счастья и улыбок, достатка вам и благополучия, исполнения всех ваших заветных желаний, неувидаемой вам, девочки, красоты, семейного вам женского счастья с надежным и верным мужчиной, Божьей помощи вам всегда и во всем. Девчонки, цветите, распускайтесь и дарите своей улыбкой мир и гармонию. Ну все, с праздником вас, с праздником, пусть каждый получит сегодня по-настоящему истинное самоудовлетворение. Улыбайтесь, ярчите, светите. Так, и еще, как я всегда делаю и буду это делать, я хочу поблагодарить всех тех людей, кто непосредственно перевел мне денежку и таким образом поблагодарил меня за мой труд. Это Татьяна, Тинькофф Банк по переводу, Ирина, Промсвязьбанк по переводу и Валентина. Девочки и мальчики, огромное вам человеческое спасибо, низкий вам поклон. Дай Бог вам Божьей помощи всегда и во всем. Пусть Господь Бог дарит вам счастье, здоровье и благополучие. Пусть ваши дороги, пути открываются вам на все 4 стороны. Растите и процветайте, так и будет. Тевен бахталы зуралы састевес тедело дел будбах зора састимос тез жутил тумая дел. Наис, огромное вам спасибо. Так, девочки, мальчики, сделаем сегодня небольшой расклад на Крестового. Стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Вот и посмотрим. Небольшой, девочки. Для начала посмотрим, какой Крестовый к нам пришел. Кто он? Тройка динарий. Ой, очень любит денежки, это первое, что я могу сказать. Обожает треугольники, это второе, что я могу сказать. И на данный момент, да, он замотивирован на заработок. Какое-то он себе дело придумал, да, которое непосредственно считает, что принесет ему непосредственно выхлоп, деньги. Здесь замотивирован мужик исключительно на денежки, на денежки. Любит треугольники, любит, чтобы в отношениях всегда присутствовало третье лицо. Еще мужчина крайне часто, да, имеет такую тенденцию сплетничать и разговаривать о ком-то, кто рядом с ним. Одному скажет одно, другому скажет другое, все перевернет информацию. Всегда в этих историях он будет обеленный, чистый, светлый, а все остальные такие вот грешные неумехи в том числе. Любит он здесь всех поучать, всем что-то пальчиком тыкать и показывать, где в чем кто не прав. Но в себе он вообще ничего не видит критичного. Есть вот выражение: в чужих глазах соринки видим, своих бревен не замечаем. Это вот он. Давайте посмотрим, кто еще. Десятка мечей. Ой, после него, после этого мужчины одни болезни, хвори и боли. Еще у женщин страдать начинает психика. Психика. Еще могу сказать, после него у женщин страдает организм в плане гинекологии, кишечно-желудочного тракта и сердца. С сердцем начинаются проблемы. Мужчина хаос, мужчина непредсказуемый, мужчина замотивированный дать денег, мужчина изменщик и предатель. Ну, в общем-то, мужик такой, во-первых, он очень умный, не говорите мне, что это не так, но при этом крайне хитрый. Крайне хитрый. Его бы ум пустить, я не знаю, там, книги писать, ну, на что-то ресурсное, правильное, для общества доброе дело делать. Но нет, здесь он будет, наоборот, всех вводить в состояние жертвы, и ум его же и враг. Еще могу сказать, здесь у мужика, скорее всего, есть какие-то моменты, связанные с законом. В прошлом мог здесь что-то иметь, уголовные какие-то статьи, либо условные какие-то статьи в том числе. Угу.
Угу. Очень много за свою жизнь поменял профессий и работ. Ну, так-то, по идее, карта показывает, работать он не боится, но, тем не менее, даже в сотрудничестве, даже в работе он всех своих коллег, сотрудников, друзей оставляет вот в плохих ситуациях. Крайне печально с ним идет расставание. По-хорошему с ним договориться нельзя. Это будет очень быстро и очень негативно. Вот такой здесь персонаж. Ну, давайте смотрим. Стучит. Что к тебе стучит? Что у нас здесь? Шестерка динарий. Ну, помощь ему какая-то денежная стучит. Кто-то ему в чем-то поможет, кто-то ему в чем-то протянет руку. Сейчас еще у него на данный момент крайне безысходное положение. Вынужден он кому-то что-то отдать. Ну и, в принципе, необходимость у него большая в деньгах. В деньгах. Кстати, помогать ему может, если отец родной отец, либо для него значимый какой-то авторитетный человек, близкий для него человек. Здесь ему могут помогать деньгами. Еще могу сказать, у мужчины 100% есть какие-то кредиты постоянные, плюс у него постоянная нехватка денег. Не умеет он распоряжаться этими деньгами. На гульки, пьянки, свиданки, скорее всего, найдет, а вот так вот в быт, в семью, увы и ах, у него постоянный будет ответ: денег нет. А почему так говорю? Здесь на дне колоды, да, тройка кубков, а мы все прекрасно знаем, это гулёна, уши солёна. Это вечный любовник, вечный Казанова, вечный злодей, сердцеед. Угу. Понятно. Ну, здесь очень хитрожопый мужик. Очень хитрожопый мужик. Он все время будет всех вот по выгоде использовать. Здесь так, девочки, мальчики. Здесь так. Стучит ему какая-то помощь финансовая, да, деньги он от кого-то получит, попросит в долг, ему дадут, но деньги исключительно на праздники, на гулянки и на выпивки. Стучит к нему универсальная профессиональная выпивка. Здесь прям будет ого-го. Вот и посмотрите. Кстати, некоторые пойдут на концерт какой-то, на какое-то мероприятие. Но здесь будет не один человек, будет достаточно много людей туда, куда он нарындился, туда, на что он потратит деньги. Здесь замотивирован мужчина на сегодняшний день на офигенную пьянку, где будет масса женщин, ну, в том числе поклонниц, где он будет ярчать и сиять. Так, стучит, что гремит к тебе? Опа, на десятка мечей ложится на десятку, между прочим, посохов, жезлов, она же в том числе. Вот и посмотрите, тюрьма, да, и у него еще и руки сзади наручниками скованы. Девочки, печально, гремит ему такое обстоятельство, где его зажмут в тиски, его конкретно в чем-то накажут, его конкретно в чем-то уличат. И здесь еще десятка мечей рядышком ложится и десятка посохов. Арканы у нас крайне кризисные, печальные, агрессивные. Да. Сегодня у него могут быть неприятности с законом. Сегодня может он что-то такое набедокурить, попасть в исправительное учреждение. И я, как всегда говорю, десятка посохов – это не хухры-мухры, это надолго. Одно начинаешь дело, заканчивать, второе наваливается. И если ты, не дай бог, вот этот ритм нарушишь, да, где-то слабинку дашь и расслабишься, здесь у тебя как раз пойдет еще и по физике, по здоровью, по десятке мечей. Здесь явно у мужика гремит, к нему неприятности, связанные с законом, что-то он сегодня нашухарит. Вот и смотрите, это он. Угу. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Семерка кубков, да? Все прекрасно знают 7 страшных грехов. На пороге стоит, как я и говорила, получить денежки и пойти в разнос. Эй, гуляй, рванина. Здесь так сегодня. Хочу напиться. Хочу вообще себе ни в чем не отказывать. Хочу сегодня прожить так, как будто бы последний раз.
Здесь мужчина у вас грязный, он прошел все, что только можно. Это искушенный абсолютно до всего. Семерка кубков, по большому счету, это, в принципе, младший аркан дьявола. Здесь он и обманщик, и врун, и фантазер, и, в общем-то, любит он девчонок вводить в состояние вранья, пообещает с 3 короба, выполнит 0,0. Здесь ненадежный, необстоятельный, плюс ко всему конфликтный, ну и плюс ко всему сам он по себе понимает прекрасно, что где он, там проблема. Он сам это прекрасно, девочки, знает. Да, на пороге стоит пьянка. И здесь еще у нас на дне колоды идет туз кубков, девочки. Здесь пьянка будет ого-го, мирового масштаба. Мирового. Мальчик сегодня будет просто безумно пьян. Веселиться будет, кайфовать будет. Вот прям вообще на радостях пойдет во все тяжкие. Кстати, наркотики здесь тоже проходят, в том числе. Драки проходят, в том числе, выяснение конфликтов каких-то, в том числе. Десятка мечей — это вообще трагичная карта, и еще десятка жезлов нам четко тут говорят, вечеринка закончится какой-то неприятной для него ситуации. Скорее всего, это будет связано с полицией, либо там на машине куда-то пьяный поедет, его остановят, либо драка будет, и вызовут полицию, но здесь на нем уже наручники. Он об этом не знает, а мы уже об этом знаем. Закончится для него печально. И еще у нас на дне аркана идет страшный суд, да? Здесь он будет молить и умолять всех, даже тех, кто на небушке оказался. Пожалуйста, помогите мне и спасите. А что еще это может говорить? Здесь может быть передозировка алкоголя, передозировка наркотиками, в том числе. В том числе. Здесь до тошноты он сегодня будет, как будто его праздник, да? Ну пусть. Кто хочет, он то и получает. Кто за что боролся, на то и напоролся. Пусть будет так. Но здесь прям великое будет. Великое событие. Прям пьянка мирового масштаба. Это я вам точно говорю. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет. Что ему дверь откроет? Ой, девчонки, 8 мечей. Все знают, что эта карта у нас ограничений, безвыходного положения. Это ситуация, когда ты ее объективно не видишь такой, какая она есть на самом деле. А здесь мужик вообще фантазер. Он любую ситуацию воспринимает. Да ладно, что, фигня. А вот так фигня, а на самом деле все достаточно критично для него в первую очередь. И плюс ко всему здесь последствия достаточно бедовые и хреновые, опять-таки для него. Дверь откроет ему реально какое-то учреждение, где не будет выхода он видеть. Здесь все закрыто, здесь не будет ни переписки, ни видеосвязи. Смотрите телевизор, он весь в ножах, провода все полностью отключены. Здесь не будет у него возможности с кем-то коммуницировать, кому-то что-то объяснить и у кого-то попросить помощи. А ограничения. А здесь не зря у нас идет десятка посохов, да? И десятка мечей в том числе. Ну давай. И тут у нас еще на дне аркана идет дьявол. Вот он сам. Красавчик, да? Красавчик. Посмотрите, какой он надменный, какой он высокомерный, что он себе позволяет. Девочки, мама, не горюй. И если вам видно, у него здесь снизу 2 цепочки. Кого и скольких он сюда сажал на эти кандалы, видимо, невидимо. А получается, что так, что сегодня вот этого дьявола тоже посадят как раз на цепи и в кандалы. Наручники здесь, девочки. Еще я могу сказать, этот мужик по страстям идет, обожает он секс, нетрадиционный секс в том числе. Еще он любит ярчить, сиять. В общем, выводить девчонок эмоционально, к себе прилеплять, потому что у него сильная харизма, потому что он присаживает своей энергетикой, именно сексуальной энергетикой, ласковыми словами, обаянием. Сначала он их чарует, на пьедестал ставит, а потом их разочаровывает и унижает и принижает. То есть этот мужик всегда каждую девочку будет оставлять в состоянии жертвы и будет наслаждаться и просто хохотать от души. Какой я красавчик, какой я молодец. В моем арсенале еще появилась одна жертва. Это он.
Но он, конечно, по этому аркану безумно красивый, безумно. У некоторых пройдет вот метис, да, с восточной внешностью, либо темные волосы, светлые глаза, ну, мускулистое тело, крупная спина. Ну вот это он, вот такой, надменный. Здесь, конечно, вообще характер, обалдеть и не встать. Его вытерпеть не каждому дано, да в принципе не каждому это и надо. Так, дверь откроет, вот, события 100% у него такие печальные, по дьяволу вы сами все прекрасно знаете. Пьянки, гулянки, алкоголь, драки, выяснение отношений, ссоры, скандалы, орево, ну и, соответственно, поножовщина, там и много аварии, ну, в общем, много всего интересного, но финал один. Здесь он куда-то попадает, где ему сковывают руки наручниками, вынужденное ограничение. Ну и что ему здесь сердце успокоит? Сердце что успокоит? Ой, 4 кубков, девочки. Ничего ему сердце не успокаивает, абсолютно от слова совсем. Да, ему здесь кто-то протянет руку помощи, наверное, его все-таки кто-то спасет. До 4 кубков у нас идет 3 кубков, это именно этот аркан, который я вам сейчас показываю, это именно те друзья алкаши, с которыми он бухать сегодня будет и проводить праздники. Да, они в чем-то его помогут, но тем не менее эмоционально вот таким пассивным он и будет. Ничего не хочу, унываю. Кстати, здесь болезнь потом будет проходить, и головная боль, мигрень, тошнота, рвота, анурез, и дисбактериоз и все остальное. Молочком будет себя отпаивать, да, чтобы восстановить свои моральные силы, физические и моральные. Здесь какой-то друг рядом с ним останется после этого праздника, значит, показывает нам, что спасение он какое-то получит, да, от кого-то, от какого-то дружка, приятеля, собутыльничка в том числе. Но вот в таком состоянии он будет пребывать. Апатия, ничего не хочу и все остальное. Вот такой небольшой расклад получился. Давайте посмотрим, вам для чего это надо было знать. Так, что у нас здесь? 5 кубков, да? Для того, чтобы вам больше никогда не возвращаться вот к этому дьяволу, который вас когда-то очень сильно предал и вам изменил в том числе. И вас оскорблял, вас унижал, вас обесценивал и много-много делал гадостей, которые в любом случае ему рано или поздно, а здесь страшный суд у нас выходил, перед Божьим законом отвечать. Мужик очень конфликтный, мужик очень деспотичный, мужик на самом деле дьявол, настоящий дьявол. И значит, девочки, у него при агрессии в чертах лица именно и были вот такие искры, бешеные глаза, пена у рта, орево. Ну и, понятное дело, кто-то махал руками и избивал в том числе. Здесь его сила за счет слабости других. И вообще любовь для него — это качество слабых, он считает, только слабые любят. Сильные, наоборот, всех оставляют в жертвы. Они идут победителями. По дьяволу идут якобы, как они считают, победители. На самом деле это мученики и страдальцы в будущем. Вам совет, да, по 5. Посмотрите, здесь у вас все уже разрушено. Вазы валяются на полу, вода вся течет, все разбито, все разрушено. Весь ваш быт, весь ваш рай семейный, как вы тогда думали. Здесь все пошло в тартарары. Здесь он все, что только можно, на корню вырвал и оставил после себя, ну, просто поле, выжженное поле. И он со всеми так, девочки, абсолютно. Кто бы его не влюбился, с кем бы он ни начинал отношения, он абсолютно всех разрушает, высасывает, грубо говоря, полностью обесточивает. Вот так я могу сказать. Кстати, дьяволы очень часто живут за счет энергии женщин, необходимой энергии женщины. Без женщин они нет никто. Дьяволы — это такие люди. Ну, вам мой дружеский совет, конечно, вам решать, его никогда в свою жизнь отныне не впускать. Просто вот просмотрели ситуацию по крестовому, да, вот к нам такой сегодня вышел персонаж. Если кто-то узнал
в этом дьяволе своего бывшего, да, имейте в виду, он все так же живет, только все хуже, хуже и хуже, и по нарастающей. А по страшному суду это арканы быстрых действий, а здесь еще и десятка мечей. Вот здесь вообще много мечей, десятка посохов, восьмерка мечей и много всяких нехороших, гнусных, подлых карт. А это его как раз гнусные, подлые поступки идут к нему в жизнь. Ну все, девочки, мальчики, благодарю вас за просмотр. Кому срезонировало, пишите свои комментарии. Всех вас, каждую обнимаю, целую. Еще раз поздравляю вас с праздником. Низкий вам поклон, хорошего вам настроения и времяпрепровождения. Все, пока-пока.